Это местный Кисово-Воробьянинов, подполковник лейб-гвардии гусарского его величества полка, блядь, крупный русский лесопромышленник, предводитель дворянства Владимирской губернии. Вот так вот. Это был местный Кисово-Воробьянинов, предводитель дворянства. Вот он какой. Храповицкий Владимир Семенович. В 1858 году родился, а когда умер, непонятно. Хрен его знает. Грохнули его рабы, потому что он тут был местный царек в этой губернии. Все работали на него, валили лес. Ну, так до сих пор тут лес и валят. Больше тут ни хрена нет. Тюрьмы, лесопилки. Делали еще мешки тут на местной фабрике. Но фабрика благополучно крякнула с появлением китайских дешевых пластиковых кульков. И все. Так в средневековье эта рашка и осталась. Вот, кстати, тут дальше на доме висит его дворец. Картинка с его замком в таком стиле красивом. Но он сейчас разваленный. Уже собирают сколько лет бабло на его восстановление. Но что-то пока никак не восстановят. Ну потому что, блядь, как было 100 лет назад пьют и воруют, так и по сей день. Это русский мир. А это бегемотик.